Друзья, всем огромный привет! Я очень рада, что вы зашли к нам на канал, к нам в гости. И свое видео я начинаю с небольшой мотивации на уборку. В этот день мы ждали наших дорогих гостей из Питера, и я решила здесь немножечко прибраться, аккуратно заправить диван. Кстати, на прошлой неделе, наконец-таки, мы вызвали химчистку, нам его полностью почистили. Он такой теперь свежий, без пятен. Мне осталось только постирать чехлы на этих подушках. Никак у меня теперь руки до этого не доходят. Но сейчас я аккуратненько здесь заправила диван, быстренько помою полы. Я еще помыла на кухне, потом уже не стала снимать. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Я уже привела себя в порядок, сняла маску, подкрасилась и сейчас поставила запекаться уже курицу в духовку. Сегодня у нас будет курица на соли. Это очень готовится быстро, просто, и курочка очень сочная, вкусная. А если еще ее смазать потом маслом с чесночком, зеленушкой, это очень вкусно. Сереженька у меня здесь трудится, рисует, что-то пишет. А Настюша, я смотрю, включила телевизор. Все это время были без телевизора. Друзья, всем доброе утро. Настюшечка здесь у меня рисует. Вчера к нам приехала Леночка с Иваном. Я даже не поснимала. Так соскучились. Потом до ночи просто болтали. Деток вчера уложили, еще успели погулять. В общем, красота. Сегодня у Леночки день рождения. Вот жду, когда она встанет. Да, Настюшечка у меня здесь рисует. Вообще вот этот набор раскрасок я купила для Варюши. Получается, в наборе было 10 раскрасок, чтобы рисовать пальчиками. И в комплекте были краски как раз. Они легко смываются. Для Варюши купила. Настюша увидела, говорит: мамочка, я тоже хочу, но ей это уже не интересно. Сейчас она так рисует. А сегодня у Леночки день рождения. Жду, когда она спустится. Я уже подготовила подарочки. Вот. А еще мне Леночка вчера тоже подарочки сделала. Смотрите, какую красоту. Пополнение к моей коллекции. Смотрите, какая красивая чайная пара. Просто прелесть. И набор таких красивых свечек в виде тыковок. Сегодня рабочая суббота, поэтому все уже давно в школе, а я здесь готовлю завтрак. Я приготовила омлет, будет у нас с беконом, так что будем сейчас уже собираться потихонечку, пока немножечко здесь приберусь. А я сегодня проснулась, у меня пропал голос, я думаю, как же я буду говорить, но вроде бы сейчас уже разболталась. Встала я сегодня в 7:30, как раз когда детей в школу собирали. Вот, так что будем сейчас завтракать. Всем тоже желаю приятного аппетита. Друзья, у нас уже следующий день. Вчера так хорошо отпраздновали день рождения Леночки. Ой, были вкусные шашлыки, тортики. А сегодня забежали в дом, показываю нашу красоту. Погода сегодня чудесная. Леночка последний раз была в этом доме, когда не было ни окон, ни дверей, ни комнат, да, дополнительных. Да, дополнительных не было еще тогда. У нас в этом доме изначально было 2 балкона, и мы решили сделать эти балконы комнатами. Вот здесь как раз Варюшина комната и девочек старших. Небо красивое. Вы знаете, как на ладони. Да? Я думаю, даже если здесь кто-то построится, мы все-таки на возвышенности. Надеюсь, все равно будет виден лес. Небо чистое, чистое. Кстати, если получится, то с 10 числа у нас начнутся работы по камину. Я очень жду этого тоже.
Стены потихонечку просыхают. У нас в доме работают пушки. И скоро все будет вот такого светлого цвета. Это наш зал. Тихонечко, Настюш. Вот так вот мы сейчас выходим из дома. Смотрите, какая лужа, были дожди. Так, Настасья, осторожно. Вот так вот все залило. Потихонечку, зай. А то Андрюша у нас сегодня здесь уже окунулся туда ногами. Пойдем потихонечку. Настюша, надо подождать тетю Лену, папу, дядю Ваню. Да? Дядю Ваню, да. Продолжаются наши выходные. Вчера проводили Леночку с Ваней домой. А сегодня мы едем в гости к нашим дорогим и любимым друзьям. Ехать нам около 2 часов. Поэтому приедем где-то часам к 12. Время 10 час. Собираемся уже домой. Не хочется, но надо. Завтра уже всем в школу. Ой, натанцевались, напелись. Собираемся домой. Да, напрыгались, набегались. Дядю Костю к вам засунем. Ты за руль сразу садись и все. Друзья, всем доброе, прекрасное утро. Начались рабочие будни. Всех проводили сегодня в школу. Вчера мы приехали поздно. Я ничего не подготовила к школе, поэтому сегодня с утра уже нагладила детям одежду, причесала, собрала и все. Они уехали в школу, но я сегодня еду на маникюр. Сегодня мое время. К нам приехала наша нянечка Надюша. Она вчера как раз оставалась дома с Варей. Но сегодня она уже гуляет с Сережей, Настей и Варей. Я быстренько готовлю обед. У нас сегодня мясо, гречка. Попрошу только Надюшу порезать огурцы и помидоры на обед. И поеду наводить красоту. Ненадолго отъеду. Ой, как же мы вчера хорошо провели время. И потанцевали, и попели. У меня и так голос был севший. После болезни я думала, я сегодня проснусь вообще без голоса. Но настроение просто, я не знаю, на высоте. Очень хорошо было, детки вообще не хотели уезжать. Давно нас звали в гости, никак мы не могли доехать. Все-таки сейчас мы прилично так живем друг от друга. Но я рада, что наконец-таки мы увиделись. А я уже на улице, взяла вкусный цитрусовый раф и иду сейчас на маникюр. Да, Сережа уехал на машине в город, поэтому я сегодня на такси. Смотрите, что я увидела. Крокусы, вы представляете, в ноябре. Вот это красота, вот это чудо. В ноябре крокусы. Вообще. Ой, девочки, навели мне красоту. Я сняла розовый цвет и накрасила обычным телесным с блесточками. Мне нравится. Красиво получилось, аккуратно. Я забежала в Fix Price. Здесь уже новогодняя коллекция. Я так посмотрю. И если что-то увижу интересненькое, вам покажу. Смотрите, какие сапожки. Милота. Декоративные ботиночки. 133 рубля. Есть красного цвета, бордового. И беленькие. А еще есть там голубенькие. Также есть милые гномики разных расцветок. Красные, зеленые. Белочка здесь 79 рублей.
Много, кстати, смотрю сейчас таких бантиков. Есть белые бантики. Красота, и стоит эта красота у нас 100 рублей. Есть в серебре, белого цвета. Есть, кстати, белого цвета бантики с блестками. Вот эти мне нравятся, кстати. Я, наверное, вот эти возьму. Можно украшать ведь не только елку, но и какой-нибудь декор или даже банку для печенья. Мне кажется, будет очень-очень симпатично смотреться. Есть еще бантики красивого сиреневого цвета, тоже по 100 рублей, розового, синего. Они без блесток и приятно, вот так тактильно. Вот, смотрите, зелененький есть. И большой бант золотой. Уже выставили новогодние гирлянды. Симпатичные с домиками гирлянды по 250 рублей. Этих листиков я, кстати, не видела. Но это осенний декор. Тоже фонарики. Классно смотрится. Мне всегда нравилась гирлянда с елочками. Но она очень маленькая, ее некуда нам вешать. Но симпатично очень смотрится. Вот это тоже красивое. Тоже по 249 рублей все. Игрушка на елку. Карусель 83 рубля. Смотрите, девочки, в качестве подарка 199 рублей, если у кого-то день рождения, да, в садике, в классе. Мне кажется, приятный маленький такой сувенирчик. Как идея, почему бы и нет. Упаковочная лента по 200 рублей. Здесь 25 сантиметров. Есть со снежинками. Так, есть пошире, потоньше. Кстати, мне здесь очень понравилась красивая лошадка. Посмотрите, 349 рублей. Она деревянная. Какая прелесть. Там еще повыше есть желтого цвета. Я сейчас достану. Ну, очень это смотрится красиво. 349 рублей. Красота. А есть еще, кстати, поменьше лошадки. 249 рублей. Они уже идут потяжелее. Но внешне, честно говоря, мне понравились вот эти лошадки. Красота. Руки чешутся, но я брать не буду. Смотрите, банка с новогодней крышкой. 100 рублей. Просто баночка для чая, для конфеток. Можно взять пустую, туда какие-нибудь подарочки положить. Мне кажется, я в том году смотрела на этот поезд. Стоит 200 рублей. Белого цвета и в зеленом есть. Ой, смотрите, какие красивые домики. Вот для декора. Очень, кстати, красиво и бюджетно. 175 рублей. И в подарок хорошо. Силиконовые формы для выпечки получаются по 100 рублей. Есть с елочками, с варежками. Так вот красиво. 100 рублей всего. Минажница за 200 рублей в виде снеговика. И есть еще в виде елочки. Смотрите, какая красота. Можно сюда орешки, сухофрукты. Мне, кстати, очень вот эта елочка понравилась. Тоже 200 рублей стоит. Нашла красивую звездочку. Можно на дверь повесить, на стену. 249 рублей. Смотрите, какой красивый набор для творчества. Стоит он 279 рублей. Можно подарить вот так подарок, и ребенок раскрасит. Красота. Вот такой паровозик. А еще есть мишка. Набор упаковочных веревок 59 рублей. Красивого цвета. Смотрите, какой подсвечник. 230 рублей. Друзья, ну а на сегодня я уже буду заканчивать свой влог. У нас какие-то были супер насыщенные, интересные, веселые выходные. И мне казалось, я так много снимала, а оказалось, почти и не снимала. Я очень надеюсь, что то, что я вам показала, вам было интересно. Ну а мы с вами увидимся совсем скоро. Всем пока-пока.